Вітаю! в ефірі програма Фабрика ідей. Тема сьогоднішнього випуску це шкільна освіта, що і потрібно у ній змінювати. Говоримо з представницями школи власне Малахова Рія та Оксана Іванко. Вітаю вас! Добро Скажи, скажи, будь ласка, Рія, ось перше питання <клес> до тебе. Ти як споживач цієї інформації, так, цієї послуги, чи задоволена ти? Я не можу сказати. Що я повністю задоволена нашою освітою. Вся система нашого освітня дає застарілі знання зазвичай, а це дуже часто не повні. Це пов'язано з тим, що Ну як ти стикаєшся ось цим, ось, наприклад, наші підручники, які проходять дуже довгий шлях, щоб потрапити до нас, до нас у руки, щоб ми з ними навчалися, але. Вони десь через 5-7 років приходять до нас. То які ж там можуть бути знання? Якщо ми вчимося за підручниками 2007 тисячі років? Це запізно. ти вважаєш? Це дуже запізно, адже ну, математика. Я думаю, вона не змінюється. Ну, математика там вже підручник потрібно дивитися на якість саме. Але біологія, особливо географія, та ж інформатика, не знаю, навіть мова. Ми зараз вчимо ну, британську англійську мову, так і нам вчителі інколи кажуть, що а, ось ну це вже не використовується, це вже архаїзм. Але чому він тоді у нас в підручнику? А як ти бачиш по потрібно щороку підручники? <клес> це, я, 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 я... я не бачу взагалі потреби у друкованих підручниках. Моя ідея полягає в тому, щоб зробити саме ну не просто електронні книги, а програми. А, наприклад, в Market. там вже завжди оновлюються ті до беджу. Так, це, тобто як додаток, який буде оновлюватися, наприклад, запропонувати авторам підручники в кожен рік або кожні півроку, ну там вже в залежності від предмету, оновлювати цей підручник. Спасибо, Ирина. И мы еще вернемся говорить с тобой. Скажи, пожалуйста, Оксана, чи есть дійсно действительно такие проблемы? Вот вы, как администратор, представитель администрации школы. Я считаю, что да, проблема есть, но в то же время когда мы перейдем например когда-то на полностью электронные носители то мы должны всегда контролировать качество да, знаний потому что даже понятно что сейчас не стоят информационные технологии на одном месте все развивается и вот как уже сказала дарья что особенно вот учебники информатики да вот я преподаватель информатики непосредственно то понятно что когда учебники выдаю, издаются понятно что не все полностью э, э, застарели знания да а, то есть, есть определенная база, которая не меняется, это и по математике, и по биологии, и по вс по всем предметам, правильно? А Но... корректировать учитель может, э -э выкинутый учебник частину? это не это как бы это средство помощи, да? учителю на уроке. То есть у нас есть утвержденные учебники Министерства образования, которые учитель должен использовать на уроках. Но в то же время учителю не мешает ничего использовать какие-то совершенно другие свои новые технологии. Как, как... учитель, например, он хочет что-то добавить, какие стоп пункт Это легко сделать, или это должно быть определенное узгождение с директором, с районом? Практически главное, чтобы была инициатива учителя. Если учитель, он вправе разработать свой авторский какой-то продукт. Его можно потом даже утвердить да, и использовать на уроках именно на официальном уровне, чтобы это был утвержден. Есть учителя, которые пишут, да, вот какие-то программные продукты. Вот сейчас очень популярны дистанционные курсы, да, то есть разрабатывают именно, которые утверждаются на каком-то уровне. Но, Но на текущих уроках, да, понятно, что дистанционный курс, это готовится какое-то время, подбирается какой-то материал, правильно? Но на уроках учитель ничего не мешает использовать какие-то ресурсы, кроме бумажного учебника. Это может быть даже Же mm. какої-то електронний носитель. Ви да? знаєте, я о, власне на конференції, про яку о, наші глядачі подивляться сюжет, вже наприкінці нашої програми спілкувалася з вчителями, і, власне, що вони говорять про те, чому вони не можуть виділити час і підготувати якийсь то авторський курс. Дивимося коментар! Огромне кількість ієрархічних надстроїв над простим. Учителям, преподавателям в данный момент у меня ощущение, что и средняя, и высшая школа испытывают одни и те же трудности. Мы погрязли от количеством бумажек, требований. И еще один нехороший момент и тенденция. В последние годы любые изменения, которые предпринимала разные наше Министерство образования, разные составы ни одно из них не было доведено до логического завершения, не был анализ проведен ситуации. Действительно, что мы получили, что плохо, что хорошо. Отож, повертаємося до студії. Скажіть, будь ласка, чи насправді це проблема, ось це паперові справи. Це дійсно, чи це можливо щось таке, на що може сказати, там, пожалітися вчителя, аби щось что не а робити? Я считаю, я вважаю, що это все зависит от учителя. Учитель ініціативний, да? он никогда не буде жаловаться, що у нього не хватает там то средств. Я розумію, але я просто ось, ну, особисто я, я не розумію, навіщо писати щороку, особливо вчителю, який там з 20-річним досвідом, писать и року одни и те же самые, та еще письмово. Ну, Потому что дети меняются. И тот план, который был в прошлом году, у нас было все идеально на уроке. Там разработки какие-то. Может, заготовка есть. Да, на каждом уроке все равно идет изменение какое-то, подстраивание под детей. Мы смотрим, да, есть особенности в каждом классе, в каждом ребенке. Другой вопрос в том, эм, с помощью чего он будет это делать. Он может использовать какие-то совершенно новые продукты, э, интерактивные, да, которые сейчас позволяют и делать и планы новые, да, совершенно. Ну, все... Есть программы, которые позволяют онлайн делать э, э, планы на урок, да. То есть э, мы к этому плану можем подкреплять... Это Да, подкреплять как вот мы вложение в письмо, да, мы можем подкреплять документы, мы можем подкреплять презентации, мы можем подкреплять там домашние задания. То есть это же как бы по сути это та же работа, которую делал учитель, например, там 10 лет назад, да, но у него был там бумажный план. А скажите, если говорить про компьютеризацию, Чьи есть в этом направлении, например, у Грузии там после реформирования с первого класса там выдают маленькие ноутбуки, и уже с определенным э, набором подручников у нас у нас направлении этому напрямую делать. У нас в школе я вот работаю, я завуч Харьковской 73 й школы. Э, у нас единственная школа в Украине, в которой работает Google Apps для образования. То есть это, у нас эта система работает уже три года. Э, в этой э, в а в нашем... она что изначальная стоимость была, заплатили мы за подключение домена, и сейчас это полностью бескоштовно. Еще она позволяет? Она позволяет, эм, во-первых, есть домен school73harikov.com, да, в этом домене сейчас полторы тысячи почти пользователей, это дети, учителя, то есть у нас использование облачных технологий, у нас идет взаимодействие интерактивное с детьми, с учителями, то есть все находятся в едином информационном пространстве. Ну, например, домашнюю Задание задания домашнее задание, да, учитель может отправлять э, у, ученику. И э, можно отправлять, самое главное, что не только одному ученику, а отправить на адрес класса и получать все 30 учеников. Да? Не надо делать рассылки или писать адреса. А РИА в вашей школе такие вы используете? потребно было бы? Ну, у нас это в основном какие-то группы в каких-то соцсетях по некоторым предметам, чтобы ну, тоже выставлять домашнее задание, чтобы это все видели, чтобы у всех оно было. А бы сплатить за ось до домен, это потребные Так? Я так понимаю, вы бюджетная организация, так? Державная. Да коррупционная складова, у чем сейчас звинувачують школы с одной боку, а с другой стороны, если послушать администрацию школы, это вимушена э, мера, поскольку да. на 50% финансируется от общих да. потреб, так? Да. Это смотря как на это посмотреть. Потому что э, сейчас школа, к сожалению, выживает за счет только родителей. Скажите, как можно легализовать этот сбор? Можливо, це это уже державно-партнерский, там, приватные будут организации? Можливо, нужно легализовать этот статус фондов? Возможно. Но я считаю, что самое главное, чтобы э, нас, учителей, администраторов услышало государство, да, как бы. Э, я думаю, да, потому что э, не, надо, чтобы услышали и поняли, что мы не в состоянии выжить грубо говоря, да? на те э, финансы, которые вот нам как бы идут, правильно, mm -hmm. сверху. Скажите, на скольких открытиях э, финансовые звиты? Они э, финансовые звиты, все открыты, их можно всегда проверить. Э, я, как администратор школьного сайта, с уверенностью говорю, что каждый месяц вывешивается на сайт э, звит, бухгалтера. То есть, в любое время можно зайти на сайт, прочитать, посмотреть, куда это деньги ушли. Плюс благотворительные взносы, которые непосредственно там собирает классный руководитель, да, вот в классе. То есть, в любом случае, что классный руководитель или там родительская тройка, допустим, которая отвечает за это, она должна предоставлять какой-то отчет. А если, например, есть люди разного статуса, так, и детина властная, если у батьки не Это благотворительный взнос. То есть, мы не вынуждаем, мы не имеем никакого никакого права вынуждать сдавать какие-то деньги. Рия, а, как у тебя с этим? Ну, деньги? И да, ты смотришь, свои финансовые свиты? Дело где они том, соболицы? что ну, я больше склоняюсь к тому, чтобы говорить о школах в общем, потому что такие школы, насколько я понимаю, встречаются не так уж и часто. Многие школы школ даже нет своего сайта, чтобы вывесить туда что-нибудь такое. А, ну у меня в школе, нас ну, я, честно, не смотрела на отчет по деньгам. И еще одна тема на сегодня – это профориентация. Как ты, Ирия, уже вызначилась, куда идешь? Чи достаточно этого в школе надают? Ну, я-то, я знаю, ну просто мне помогают родители, я много где была, ну и так далее, конференции, ну просто активно участвую везде, поэтому я уже определилась. Но тем не менее, я считаю, что лучше бы было с какого-то определенного класса, например, с восьмого, с девятого, чисто профильное образование сделать, ну именно подготовку, именно уже усиленную начинать, потому что обычно это идет упорно в девятом классе на ДПА, в 11 классе и в 10 должно до пазньо. И ну, наш мозг, если честно, добит именно этим, потому что мы волнуемся, потому что это важно и все такое. Но, по-моему, не всегда это ну, стоит делать на этом акцент, поскольку ну, важнее уже идти в будущее уверенно, а не сдать вот эти вот экзамены. то то не достать. Как ты хочешь? Я хочу, чтобы должны быть какие-то тренинги ну, поскольку не всегда есть время после уроков, ну, я живу в школе. Ты в профессиях? Кто чем занимается? Звездки берешь информацию, а, еще за профессия? В основном это интернет, родители. А, но, тем не менее, я считаю, что все-таки нужно сделать какие-то тренинги или занятия. Ну, может, это будет не, не в виде, не в форме урока. Но это, ну, может быть, и учителя, которые они все заканчивали в основном разные университеты, разные профессии. Ну почему бы нам об этом не рассказать? Вот просто там, определенная неделя посвящена какой-нибудь э, ну, сфере. Я сейчас предлагаю перерываться, чтобы послушать комментарии грузинских коллег, как они реформировали свою освиту и что изменилось у них потом. Реформа в 2008 году э, привела к тому, что э, прекратили изучать общие предметы э, скажем, математику, школьные предметы в системе профессионального образования и перешли на подход, который подразумевает ориентирование на результат. То есть мы готовим специалиста, скажем, повара, который, при, в колледж, изучает только эту специальность и изучает предметы параллельные, которые ему в данной профессии не будут нужны. Раньше он учился 3 или 4 года, то на сегодняшний день в течение 11 месяцев, 12 месяцев он может получить ту же самую компетенцию и гораздо быстрее трудоустроиться. Это, так, я это называю быстрые деньги. Получил компетенцию, трудоустроился, получил зарплату. Ему не нужно учиться в ВУЗе 4 года и после этого э, или будет рабочее место или нет. Если раньше нам было очень трудно найти желающих прийти на специальность на профессию официанта, то на сегодняшний день многие понимают, что это специальность, которая дает возможность заработать и не стыдятся прийти на, казалось бы, такую рабочую специальность. Рабочие специальности получили популяризацию и благодаря этому мы заполняем ту брешь, в квалифицированной рабочей силе, которая существует. Системы распределения не существует. Есть интерес региона, который учитывается. И если колледж работает в определенном регионе, соответственно, мы делаем адаптацию под регион. Возвращаемся до нашей студии. И все-таки, как должна быть реформа высшей обучения? Ну, началась, вроде бы, началась. Чем должна быть реформа школьной обучения? Какой она должна быть? Самое главное, что я считаю, что должно быть взаимодействие Кого? всех участников учебного процесса. Это и учителя, и родители, и дети. То есть не надо на кого-то все э, сваливать и говорить, что вот в школу сдали, это ваша проблема. Или школа должна на родителей только ориентироваться. Когда все вот эти три участника будут взаимодействовать, помогать друг другу, тогда будут изменения. Реформа предбачает определенные кроки, изменения. То есть что, возможно, более конкретно? Ну, первое, второе, третье. Возможно, необходимо, чтобы учитель мог выбирать программу, по которой он будет преподавать. Правильно? Сегодня венцины может выбрать? Нет, у нас есть перечень программ, которые мы должны, как бы, которые мы использовать, которые мы должны использовать на уроках. Да? То есть мы можем внутри урока уже выбирать сами, да? например, что, что мы можем да, добавить. Вот. Но программа есть как бы стандартная. Я хотела бы сказать, чтобы наладить взаимоотношения и чтобы мы лучше друг друга понимали, то есть родители, ученики и учителя, организовать какие-то квесты или ну, даже не викторины, чтобы оно было направлено не на показ своих знаний, ума и так далее, а именно ситуативные задания, чтобы учителя поняли, что дети не всегда бывают маленькими, и это не зависит от возраста, чтобы родители поняли, что учителя многое могут, и они достаточно образованные люди, и то же самое про родителей. Дякую, дякую, что завитала до нас у гостя, а на останок я пропоную коментар киевского учителя, который, будучи батьком, отказался отдавать свою дитину годину до загальної школи. І що він створив, дивимося далі. Это было начало 90-х годов. Мы с женой были аспирантами. Заканчивали мы физику металлов, не имели никакого отношения к педагогике, но у нас росла дочь, и а, мы как спиранты, не имея никаких средств для того, чтобы как-то ее дальше вот готовить к школе, мы просто решили сделать сами курсы подготовки к школе. И вот уже 21 год мы существуем как частная школа. Уже у нас 300 детей, но вот изначально это отношение к тому, что наши де... что это все наши дети, да, это не просто ученики, это наши дети. Оно вот так и до сих пор сохраняется, и поэтому мы называем себя школа семейного типа, да, ну вот на 300 человек наших младших сотрудников. У нас есть своя такая своеобразная конституция, в которой первым пунктом написано, что все участвующие в продуктивной деятельности школы, взрослые дети, являются сотрудниками школы. И вот, вот этот подход, он оказывается очень эффективным для обучения, потому что не только учатся дети, учатся взрослые. Все мы учимся, все мы работаем вместе, мы работаем сразу в команде. У нас есть аттестат государственного образца, поэтому в этом смысле мы государственная школа, как и все другие, потому что мы выполняем определенный государственный компонент. Но помимо этого государственного компонента есть многое другого. Мы даже говорим, что наш стандарт образования наш школьный стандарт образования, он шире, чем государственный. Далее у выпуску слушаем думку громады, а уже после того про успешные приклады освітніх заходів в Украине. Я считаю, что нужно отменить ЗНО, потому что это отучает школьников думать. Мне, например, непонятно, была последние годы, когда вот ввели вот эти вот срезы и сказали, можете в школу не ходить. Учитесь дома. Безусловно, это вроде бы какой-то плюс. Но все равно я считаю, что школа должна давать фундамент. А, наверное, что-то надо менять, потому что дети, которые приходят в университет, немножко чувствуют нехватку информации мне кажется нужно добавлять каких-то предметов более таких прогрессивных да? вот ну и подготовка естественно чтобы дети были заняты больше своего свое свободного времени были заняты культурно развивать какие-нибудь театры какие-нибудь да, вот, выставки все ну, очень нравится в школе В школу возможно хотелось бы вернуться еще и поучиться больше психологический на подход менять воспитывать правильных педагогов которым будет интересно воспитывать правильное здоровое общество. Надо больше углублять историю нашей Украины, чтобы дети знали, откуда их не корни. Мы еще только идем в этом году в первый класс, поэтому вот к концу года будем знать, все нас устраивает или нет. Говорят, что сильная нагрузка, больше как бы ничего не могу сказать, что деткам тяжело, тяжелее, чем в нашем детстве было. С учебниками проблемы бывают, особенно сейчас вот много деток добавилось. Говорять, надо буде докупати учебники. мабуть, за що батьків. Треба дати можливість дітям вчати те, що їм цікаво, щоб вони далі могли займатися тою справою в житті, яка їм подобається. На згляд, саме найбільша проблема це переповненість класів і дуже складно... применить дифференцированность, индивидуальный подход каждому, уделить внимание. 10-11 класс это все равно дети. И, в общем-то, они, как правило, идут в профильные классы не потому, что они уже определились, а просто потому, что все с первого класса. А потом выясняется, что им нужна математика, они пошли в лингвистический класс, ну и так далее. А далее у программе «Дивіться», как прошла наймасштабнейшая не конференция у Харкове. Эдкэмп Ed – educational camp. освітній захит світового масштабу. Він вже проходив у різних країнах світу. В Україні це сталося у Харкові. Формат Эдкэмпа считается шестым в мире по инновационным проектам. И для наших педагогов это должно было быть открытие. И мы целый год с этой идеей прожили. Очень много сделали для того, чтобы внедрить и сделать такую не конференцию. Не конференция. Так назвали организаторы цей захід, чтобы подкреслить уникальность формату. Почему не конференция? Здесь каждый может выступить, каждый может стать спикером. И программа заранее не формируется, она формируется в день открытия конференции. Нам приехала на конференцию более 160 участников из 20 областей Украины. У нас спікери з Швейцарії, із Грузії, із Америки, Ізраїля. Із... Основна задача українського заходу об'єднати творчих освітян, допомогти їм стати лідерами позитивних перетворень, принаймні на рівні свого класу чи школи. Я слышала від багатьох учителів, особливо хто життя в глубинці, вони говорять: у нас прекрасні односельчане, прекрасні люди. Але Спинкулация кем. У них будет э, сформировано в этот день 27 учительских сессий, и они сами выберут, какие сессии они хотят услышать. Но обязательно еще будет сессия, когда все оставшиеся, кто не попал в полноценную сессию, сделают такой спид учительский и тоже представят свои наработки. А далі у програмі про проєкт, який покликаний через музику виховувати громадянське суспільство. Бальшої общі городської праздник музика в відкритих пространствах, музика в закритих пространствах, в парках, в сферах, в костелі, в торгових центрах, в общем, самих-самих різних містах. Открытый фестиваль, и одна из его целей ⁇ это привлечь людей, ну, собственно говоря, к созданию фестиваля и к участию в нем. <music> У нас было около 30, даже, наверное, больше 30 площадок и около 40 событий за эти два дня, и какая-то часть из них была организована нами но было, были специально продуманные места, куда люди могли приходить, например, поиграть на фортепиано или поиграть на фортепиано и спеть. очень интересно, потому что у нас было несколько площадок, для которых мы специально готовили программу. Но Туда приходили люди, которые говорили, а можно мы здесь поиграем. Был совершенно замечательный мальчик Поля, который пришел и говорит, можно я сыграю вам на скрипке. И вот он пришел, сыграл, и такие люди тоже были. В этом году к нам присоединились люди, которые просто выходили на улицы и сами играли. Это очень круто, потому что это ну, это одна из наших целей, и она вот начинает получаться. Нехватка денег, это первая проблема. Думаю, еще нам не хватает, наверное, все-таки мы поняли людей, которые были бы готовы работать вместе с нами и много работать для создания этого всего. Не у всех есть доверие к тому, что происходит, потому что многие люди говорят, как это. 30 мест, 40 событий. Как это все работает бесплатно? А почему? А зачем мне это надо? А почему вы не платите деньги музыкантам? Нам хотелось, чтобы город звучал, чтобы в каждом уголке города была музыка, чтобы эта музыка порой заставала людей врасплох. Еще одна из задач, нам очень важно, чтобы люди открывали для себя город. Вот не только, не только слушали музыку, чтобы они открывали для себя новые места, потому что мы все очень замкнуты в социальных группах своих. Мы ходим там на работу, где-то тусуемся, и каждый в таком своем узком кружке. Нам очень важно, чтобы люди, люди открывали для себя новые места, чтобы люди понимали, что у нас в городе происходит много всего интересного, что у нас есть огромное количество музыкантов, что у нас есть там детская цирковая студия, например, которой. Который, может быть немногие знают или не знают никто, что у нас есть художники, поэты, и что город живет. очень важно, чтобы люди чувствовали пространство своим. И неважно, это и квартира человека, это его двор или это город. То есть очень важно, ну сейчас речь идет о городе, конечно, очень важно, чтобы люди чувствовали, что это их город, что это их дом. Потому что от этого зависит очень много процессов, от каких-то совершенно бытовых, будут люди мусорить на улице или нет, до того, будут ли люди ходить на выборы, например. А то есть, когда человек чувствует пространство своим, он чувствует себя за него ответственным. Если человек чувствует за себя ответственным за пространство, в котором он находится, то он ведет себя, значит, какая то какая-то осознанность что-то Вот Поэтому нам очень хочется, чтобы люди понимали, что это их дом, и чувствовали себя максимально свободно.